Шановні телеглядачі, в ефірі на телеканалі «Самар» програма Пульс, актуальне інтерв'ю та я, її ведуча Наталія Бондар. Сьогодні до нашої студії завітав голова міськрайонної громадської організації інвалідів Союз Чорнобиль України Валерій Федорович Гнітко. Вітаю вас, Валерій Федоровичу. Зустріч наша вже традиційна про діяльність організації. Я думаю, наші телеглядачі пам'ятають, як ви вже розповідали. Хотілося б розпочати з того, чим жила організація безпосередньо минулий рік протягом минулого року, що відбувалося, як проходила її діяльність та що було зроблено за цей період часу. Що я хочу сказати за діяльність організації? Ми проводили мероприятия, как я уже рассказывал, к 26-му, это 30-летие было, трагедии нашей, самой страшной трагедии в мире, Чернобыльской катастрофы. Проводили мы чествование своих чернобыльцев, ликвидаторов, вдов, оказывали материальную помощь. Благодаря нашему народному депутату Вадиму Григорьевичу Мистеренко, нашей власти, во главе с секретарем Горошка Сергеем Григорьевичем, и которые мы мероприятия проводили, на все отклики ну, нам помогала наша власть, допустим, даже социальная защита, обращались до Горбач Галины Николаевны, всегда наши обращения не оставались без внимания. Также ж по медицине, что я хочу сказать, в том году, как я уже говорил, была проведена операция нашему чернобыльцу бесплатно в, район, в районной больнице. Это заведующий хирургическим отделением Ковальский провел. реша, реша решалось решался вопрос по поводу проведения операции еще одному чернобыльцу, тоже дорогостоящая операция. В частности, в этом году, буквально на той неделе, я был на областном совете в городе Днепропетровске, который проводился под председательством Геращенко, наш председатель областного совета. В этом году выделили Украина в том году выделялось 3 миллиона для дорогостоящих операций, а в этом году выделили в два раза больше, 6 миллионов. Но это такие операции, как и онкология, замена хрусталика и сердечные операции. Будет проводиться при сборе документов, это, это, ну, как нам объяснили, будут плановые операции, нужно заранее собрать документы соответствующие, которые... Ну, для этих операций. И будут люди поставлены на очередь, и будут проведены операции дорогостоящие. Потом пришли сейчас средства, то есть в чернобыльское отделение стоматологическое Мечникова. Я всех чернобыльцев приглашаю ну, для лечения в стоматологию. Деньги есть. Бо у меня чернобыльцы все спрашивают, а перечисления есть, финансирование. Да, именно вот сейчас в это время пришли средства. Так что можно ехать в Мечниково и лечить, лечить зубы. Что я еще хочу сказать. В этом году, благодаря книжник Наталье Валерьевне и благодаря Комэнерго Тарасюк Владимиру Йосиповичу, мы сделали ремонт в своем офисе так как уже он не делался да, на протяжении многих-многих лет. Сделали красиво все, обновили. И потом что? В этом году было организовано к 26-му и через Полком, и через райисполком и материальная помощь, и будут продуктовые наборы, и будут праздничные подарунки к 26-му от райадминистрации. Благодаря, конечно, нашему совету, это заместитель мой Ахмед Валиев, и Сорокин, и Сичевский, Крывкова, Собакарь. Очень много чернобыльцев, которые действительно работают на благо наших ликвидаторов, стараются и решать проблемы. В частности, вот началось вчера... Медосмотр, организованный наш, Союзом Чернобыля и нашим врачом Чененко Натальей Валентиновной, и плюс же главный врач письменный, тоже большую помощь. Будет организованный медосмотр, и он будет где-то дней 10 в нашей больнице. Так что я приглашаю всех чернобыльцев пройти медосмотр, ну, в частности стараемся решать вопросы. Вчера приходила к нам тоже вдова нашего чернобыльца. Там проблемы с пенсией. Решаем вопрос. Было ей рассказано, юридически оказана помощь тоже. Так наша организация на протяжении вот этих, этого времени Оказують матеріальну, і підтримку, і, і юридичну всім чорнобильцям, які обращаються. Що стосується вшанування пам'яті жертв річниці аварії на ЧАЕС? от цьогоріч, які заходи плануються проводити в Новомосковську, та коли вони відбудуться? От запросіть містян, розкажіть, будь ласка, трохи по програмі цьогорічні. В этом году ми організуємо совместно з нашою церквою, з горисполкомом, крісний ход который будет ну, мы собираемся возле Троицкого собора и в пол 11 будем с выносом нашей иконы Чорнобильська Спас, который мы как я ранее говорил в том году с помощью спонсоров. Ну, ну как и батюшка будет, и служители церкви, и вот мы будем выдвигаться, это будет пол 11-26 числа. 26 апреля мы будем выдвигаться до памятника. Возле памятника в 11 часов будет проведен митинг с привлечением и горы-полкома, и райдерж администрации. Там будет происходить награждение и грамотами, и орденами, и от райдерж администрации, и от горы ну а потом же, же будет организован поминальный обед. Ну это все желающие, кто хочет желающие, пожалуйста, в принципе вот такие мероприятия будут проведены на 26 апреля. Я приглашаю всех горожан, всех чернобыльцев, ликвидаторов, вдов, чтобы не людей, чтобы действительно пришли, почтили памяти чернобыльцев и прошли вот это крестным ходом. От церкви до пам'ятника. Добре, дякую. Пропоную вам звернутися до новомосковців, можливо, ще раз запросити, розказати, скільки все ж таки залишилося вже в нашому місті, так, чорнобильців та членів їх сімей. И ну, насколько важливый этот день будет для всех, кто брал участие в ликвидации. В нашем городе Чернобыльцев 420 человек, из них же 57 инвалидов, которые стали впоследствии заболевания, которое связано с катастрофой. Вдов у нас 30, 36 а по району 577 человек. Тоже там, получается, где-то человек, наверное, 17 инвалидов. Я что хочу сказать? В этом году уже нам вот на сегодняшний день ушло из жизни 2 человека. В том году ушло, это трагическая, конечно, новость, я хочу вот это сказать, да, действительно. А в том году 9 человек. А всего у нас уже сначала, когда была катастрофа с 1986 -го года, ушло больше, больше 180 человек. Это только по городу. Также там и по району очень много. Конечно, хочется, чтобы правительство нас услышало. Была, должна быть акция проведена возле Верховной Рады. Почему? Потому что самая категория, которая самая основная это вторая категория, которой люди были ликвидаторы 86-87 год, почему-то уже начинают снимать льготы, остался остался только проезд один, сняли уже бесплатные медикаменты, сняли санаторно-курортное лечение полностью со второй категории, а это самая основная категория, мне конечно хочется, чтобы и наша наши и наша администрация помогла нам, допустим, в возобновлении этих льгот, потому что люди пострадали. Действительно, это 86-87 вот это основные ликвидаторы, которые в самые, как говорится, в пекло и шли, и не щадя жизни. Там погибло, я помню, Три человека пожарников, которых запечатали в цинковые рабы, даже не, не это самое, не показали родственникам, так как была очень большая радиация на них. И не хочется, конечно, чтобы, не дай бог, чтобы такое случилось. Это вообще... Я что хочу пожелать нашим чернобыльцам? Здоровья, терпения, чтобы в семьях было взаимопонимание, что действительно есть больные люди и помогали, ухаживали за нашими чернобыльцами, чтобы не байдуже была и медицина, и наша влада. Ну, самое большое, я же говорю, я хочу пожелать здоровья, здоровья и здоровья. И приглашаю всех горожан, всех чернобыльцев, всех, которые имеют отношение, которые не безразличны к нашей вот этой общей беде, что произошло в 1986 году, 26 апреля. Прошу прийти на пол одиннадцатого к Троицкому собору и участвовать в крестном ходе и в мероприятии, это в частности митинг, который будет проведенный 26 апреля в 11 часов возле нашего памятника, ну возле Вочного огня. Спасибо за внимание и опять же желаю большого-большого крепкого здоровья и благодати Божьей вам. Дякую вам, дякую, що завітали до нашої студії. На все добре. Спасибо, що спасибо, мене позвали. Дай Бог вам і теж здоров'я. Всі бажаючи вшанувати пам'ять жертв аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Можуть відвідати пам'ятні заходи 26 квітня поточного року. Я нагадую, що в нашій студії був голова міськрайонної громадської організації інвалідів Союз Чорнобиль України Валерій Федорович Гнітко. Для вас працювала Наталія Бондар. Побачимось на телеканалі Самар.